Борис Пастернак. Тема с вариацией. Скала и шторм. Скала и плащ и шляпа. Скала и Пушкин. Тот, кто и сейчас, закрыв глаза, стоит и видит в сфинксе не нашу дичь, не домыслы в тупик поставленного грека, не загадку, но предка плоскогубого хамита, как оспу перенесшего пески, изрытого как оспою пустыней, и больше ничего. Скала и шторм. На берегу пустынных волн стоял он дум великих полн, был бешен шквал, песком сгущенный, кровавился багровый вал, такой же гнев обуревал его, и чем-то возмущенный он злобу на себе срывал. В его устах звучало завтра, как на устах иных вчера. Еще не бывших дней жара воображалась в мыслях Кафр. Еще не выпавший туман густые целовал ресницы. Он окунал в него страницы своей мечты. Его роман вставал из мглы. Мчались звезды, в море мылись мысли, слепла соль, и слезы высыхали. Были темны спальни, мчались мысли, и прислушивался сфинкс к Сахаре. Плыли свечи, и, казалось, стынет кровь колосса. Заплывали губы голубой улыбкою пустыни. В час отлива ночь пошла на убыль. Море тронул ветерок с Марокко. Шел Самум, хрипел в снегах Архангельск. Плыли свечи, черновик пророка просыхал, и брезжил день на Ганге.